Добрый вечер, мои любимые внучата. С вами бабушка Светлана. Укладывайтесь поудобнее, укрывайтесь одеялком, закрывайте глазки, и мы продолжаем читать книжечку «Ветер делают деревья». 18 ноября, понедельник. Сегодня Лосев пробовал летать. Он встал на спинку кровати, подпрыгнул, но тут же упал и ушиб коленки. Юлька сказала, что это потому, что у Лосева нету перьев, одни волосы. А Маша, что Лосев чересчур тяжелый. Недавно нас взвешивали врачи и сказали, что Лосев и Толик весят намного больше среднего, почти 20 килограмм. И как могут 20 килограмм летать по воздуху? Если кто-то из нас полетит, то это Гарик. У него ребра со всех сторон торчат, как в гармошке. 19 ноября, вторник. Сегодня на встречу с нами в детский сад приходил художник. Он сказал, для того, чтобы создать хорошую картину, не обязательно хорошо рисовать. Главное почувствовать вдохновение. И если ты его почувствовал, нужно быстрее хватать кисточки и рисовать. И когда мы прошли из актового зала в группу, Лосев закричал, что чувствует вдохновение и чтобы ему скорее дали чем рисовать. Гарик сунул ему в руки черный карандаш, и Лосев стал рисовать на обоях танк. А потом Лосев долго объяснял Вере Александровне, что нельзя себя сдерживать, если пришло вдохновение. Объяснял он это уже из угла. Вера Александровна ему ответила: «Если оно к тебе еще раз придет, то пусть приходит сразу с твоими родителями, потому что я им все равно обо всем сообщу». А я все думал, о чем же она им сообщит? Наверное, о том, что у Лосева талант. 20 ноября, среда. Сегодня Лосев решил напугать Гарика и спрятался в его шкафчик. Но когда Лосев хотел оттуда неожиданно выскочить, дверца не открылась. Тогда Лосев стал звать на помощь. В конце концов пришел Сан Саныч с топором и открыл дверь. А освобожденный Лосев сказал, что пока сидел в шкафу, понял одну важную вещь. Людей пугать нельзя. 22 ноября, пятница. Сегодня Вера Александровна проводила с нами развивающую игру. Мы должны были называть всякие растения. Все называли лютики, васильки, а Гарик сказал «гора». «А почему ты думаешь, что это растение?» – удивилась Вера Александровна. «Разве гора растет?» «Конечно, растет», – удивился в ответ Гарик. «Особенно весной. И тогда все вокруг трясется. У меня дедушка на горном склоне живет. Так вот он каждую весну с него спускается в долину, потому что на горе очень сложно кушать становится. Все харчо из тарелки расплескивается. Зато когда она вся вытрясется, из нее выходит особый горный цветок – тюльпан. 24 ноября, воскресенье. Сегодня бабушка готовила салат по-марсельски. Сначала на час варила картошку и свеклу, а потом почистила их и нарезала аккуратными квадратиками. Затем добавила к ним звездочки, вырезанные из вареной морковки, и кусочки помидоров, которые сложила в виде роз. Не пойму, для чего эта вся красота? Кто ее в животе увидит? 25 ноября, понедельник. Сегодня днем Веру Александровну вызвали к телефону. Когда она ушла,
Лосев выпустил попугая Савелия Антипыча из клетки. Он стал летать по группе и кричать прокуренным голосом: «Плохо работаете!» А потом сел на цветок фикус и никак не хотел с него слезать, даже кусался. Лосев сказал, что, наверное, Савелий Антипыч соскучился по родному африканскому лесу. Взял цветок фикус и вместе с попугаем засунул в клетку. Там Савелий Антипыч ловко заработал клювом и через полчаса от цветка фикуса одни крошки оставил. Лосев сказал, что это он от радости. А я подумал, вот какая она разная бывает, радость-то. 26 ноября, вторник. Сегодня Вера Александровна сказала, что хороший ребенок должен делать то, что его попросили с первого раза, и не заставлять взрослых повторять свои просьбы дважды. Лосев добавил: а тех, кто не выполнит команду с первого раза, надо расстреливать на месте. 27 ноября, среда. Я долго думал, почему человек должен учиться. Я спросил об этом Веру Александровну. «Учиться надо, чтобы стать хорошим специалистом», — сказала она, «чтобы получать большую зарплату и ездить каждое лето на Канары, а не в Звенигород». Ее поддержала Софья Тимофеевна. Если бы люди не учились, они до сих пор в пещерах бы жили и думали, что Земля плоская. «А какая же она?» – удивился Лосев. «Круглая, что ли?» «В школе узнаешь», – ответила Софья Тимофеевна. «А чего мне узнавать?» – ответил Лосев. «Что я, по земле никогда не ходил?» Во время прогулки я задал тот же вопрос Сан Санычу. «Учиться нужно, чтобы жить правильно», – ответил Сан Саныч. «А мы учимся, но правильно жить все равно не умеем. Леса рубим, реки загрязняем. Где не появимся, начинаем пейзаж портить». И решил я тогда у зверей жизни учиться. Жить так, чтобы пейзаж не портить. 28 ноября, четверг. Сегодня Лосев спросил Толика, почему Толик толстый, а он, Лосев, нет. Едят-то одинаково. «Это потому, — ответил Толик, — что я спокойный, а в спокойных людях еда лучше усваивается». Тогда Лосев решил стать спокойным. Он сел на стул и полминуты смотрел, как Гарик дерется с Пашей. Вдруг он вскочил и закричал: «Ну его! Пока растолстеешь, вся жизнь мимо пройдет!» С этими словами он бросился в драку. 29 ноября, пятница. Сегодня я смотрел, как Толик поливает в группе кактус, и задумался, почему человеку для жизни обязательно нужно есть, а растениям хватает одной воды. Толик ответил: «Какая же это жизнь! Ты посмотри, какие они худые и зеленые!» И то правда, худые и зеленые. 1 декабря, воскресенье. Утром бабушка сказала, что сегодня приходит зима. Я целый день просидел у окна, чтобы увидеть, как она придет. Но зима так и не появилась. Вечером, когда мы вышли с бабушкой гулять, я наступил в лужу, а она захрустела. Смотрю, а там лед. Зима пришла. 2 декабря, понедельник. Сегодня Толик сказал, что зимой надо питаться хорошо, чтобы организм греть. А Лосев ответил, что Толику, конечно, нужно хорошо питаться, потому что такой большой организм, как у него, прогреть трудно. Зато Гарику можно совсем не есть,
он от одной чашки кипятка станет горячий, как батарея. 3 декабря, вторник. Сегодня мы сразу 2 дня рождения отмечали – Лосева и Юльки. Я спросил Лосева, сколько ему лет исполнилось. А он ответил, что не помнит, потому что в последний раз день рождения год назад отмечал. Толик сказал, что дни рождения существуют для того, чтобы за праздничным столом восстановить силы, потерявшие за год. Но Лосев возразил, что не понимает, как Толик может потерять силы, если он все время ест. А Толик ответил, что на еду тоже надо много сил. 4 декабря, среда. Сегодня мы играли в кегли, и Гарик проиграл. Он сказал, это все потому, что я синими кеглями играл. На это Лосев ответил, не можем же мы совсем без синих кеглей играть. Кому-то же надо и проигрывать. Вера Александровна зачем-то привязала шапку к шарфу и стала на них какие-то пробки пришивать. У меня появилось подозрение, что наша воспитательница хиппи. 5 декабря, четверг. Сегодня на завтрак была манная каша. Лосев сказал, что от манной каши он сам каким-то манным становится, что каша сразу во все руки проникает и в голову, и спать сразу хочется. Нужно, чтоб кашей перед сном кормили, тогда все храпеть будут, как убитые. Только сторожам давать нельзя, чтобы они ночью грабителей не проморгали. Какие смешные ребятишечки. Правда же? Какие интересные мысли у них. А у вас какие мысли? Я вас обнимаю, крепко-крепко целую. Я вас очень сильно люблю, мои драгоценные внучата. Я желаю вам спокойной ночи и сладких вам снов. Услышимся завтра.